Добрый вечер. А, Мы Aquí, bueno, сегодня, puedo presentarme, soy собственно говоря, Vadim на Pugac, «Сказать, кто я». Я Вадим soy Пугач, profesor а, asociado de la Universidad de San доцент Petersburgo y trabajo en el Санкт-Петербургского departamento de университета. pedagogía, por eso Работаю на кафедре el tema педагогики, поэтому que le voy a и ofrecer тема, hoy es un tema которая pedagógico. вам предложена сегодня, это тема Ven педагогическая. tres palabras Вы видите три слова en la в pantalla ahora: maestro, texto, титульном слайде. alumno. Учитель, текст, ученик. Vamos a Мы ver попробуем estos tres относиться к этим conceptos, трем понятиям, los к тем conceptos que понятиям, están которые стоят designados за этими por словами, esas palabras, попробуем относиться как como к los actores действующим del лицам proceso образовательного educacional. процесса. Ну, En, так я понимаю, что с según учителем и entiendo, учеником creo que почти todo el уже все mundo ya договорились, está что de они acuerdo que el действующие maestro y el лица. alumno Но son речь sujetos, зайдет о том, что actores, текст pero это también тоже vamos a hablar своего de que el рода texto действующее también es un лицо и очень sujeto, даже un actor. действующее. И De eso об этом es мы que vamos a hablar hoy. попробуем поговорить. Ok, Итак, una pequeña tablita. вот небольшая таблица. Voy a А, intentar Ее explicarles qué попробую significa объяснить, как бы, что она значит, ну, en la насколько это medida de lo является posible para mí. возможным. Es que el Дело в proceso том, что educacional como tal сам по себе образовательный процесс no это es не exclusiva прерогатива del именно hombre. человека. Да? Los animales Образовательный también tienen процесс su идет proceso так же educacional. точно и в Los животном мире, padres потому что enseñan a los hijos, родители le учат своих enseñan, детей, por там ejemplo, чему-то cómo показывают им, cazar допустим, o alguna приемы otra опыта или cosa. там еще что-то, да. La situación То есть misma, cuando un ser сама по себе enseña a otro ситуация, ser, когда одно существо обучает es другое, algo да, это característico такая вещь, которая para характерна для todos los seres абсолютно всех vivientes живых en la Tierra. обитателей Земли. ¿Cuál es la И, diferencia? ну, чем отличается, El hombre y el значит, animal. в этом El деле hombre человек? se difiere Он porque отличается тем, что между entre dos двумя sujetos de ese как бы proceso действующими субъектами, hay mediadores. между ними возникают посредники. El hombre То no есть solamente человек не enseña, просто sino que enseña con la обучает ayuda de другого, да, algo. а человек обучает с помощью чего-то. Ну, и первое, Y lo к primero чему a человек lo que recurrió el прибег hombre en su historia в fue la своей palabra. истории, это было слово. Это было слово, Durante которое una larga época, было antes de довольно que se долго, да, inventara пока la не изобрели escritura, se usó письменность. la palabra. И, Pero en но cuanto как только surgió la возникает escritura, письменность, surgió otro mediador возникает еще один дополнительный посредник. entre Причем persona y между persona, que человеком vamos a и llamar человеком, maestro то y есть alumno en el условным proceso de учителем и educación, de учеником в enseñanza, образовательном surge además процессе, de la palabra возникает, algo кроме más. слова, возникает еще кое-что. La То palabra есть más слово el portador de плюс la еще palabra, носитель el portador вот del этого texto. самого слова, да, то есть носитель El текста. portador puede ser Этот de носитель может muchas быть maneras, pero какой para nosotros угодно, но importa для el нас hecho de que él важно то, está что fuera del cuerpo вынесено humano. за пределы La человеческого palabra тела. oral Да, если que все-таки слово, pronunciamos устное слово, está которое мы conectada произносим, fuertemente al очень cuerpo, сильно связано с нашим телом, la pronunciamos con да, то есть мы un произносим его esfuerzo, с определенными utilizamos усилием, los órganos del мы cuerpo. используем органы тела En и так cambio, el далее, portador то del с texto, носителем sea las текста, будь это tablas, sea una tabla de скрижаль, barro, допустим, будь это глиняная табличка, sea algún manuscrito, будь это какая-то рукопись, todo да, мы esto, все-таки este objeto как бы está fuera del выносим cuerpo. вот этот предмет за пределы нашего тела и Y получаем así tenemos un mediador какого-то más. дополнительного посредника. Причем такие Mientras вещи, как usábamos manuscritos, пока мы mientras no пользовались había рукописями, да, imprenta, пока мы не знали книгопечатания, даже и incluso aquel texto en portadores de текст на aquella бумажном época носителе все-таки era, был digamos, más humano. ¿Por qué? более человечным, что Porque ли, para que да? surgiera Почему? Потому что для того, чтобы он necesitábamos la возник, mano. нам нужна была рука, Cuando surgió да? la imprenta, Вот когда возникло книгопечатание, вот la это вот cantidad de mediadores creció, количество посредников увеличилось, да, потому porque el что, maestro, por ejemplo, скажем, учитель, puede он no может tocar el вообще не texto прикасаться к mediante el тому cual enseña. тексту, с помощью которого он обучает. No lo creó, no lo Да, escribió, он его не создавал, он его не no lo писал, imprimió он не en la набирал, imprenta. не делал наборов типографии.
да, no lo encuadernó, его не no распечатал, не participó en aquel перепрограммировал и так proceso. далее, да. То есть Ese такое objeto no tiene que ver действительно тело, muchas а veces вот con этот su предмет не cuerpo, con el имеет cuerpo del maestro. зачастую вообще Solamente никакого puede отношения. Он может tener держать el это на libro entre руках, las manos он o lo может puede dar a просто un niño. дать эту книгу ребенку, да, или ребенок, No necesariamente другой tiene que взрослый, ser не un niño, обязательно, речь не обязательно идет о ребенке, al alumno en todo caso. речь идет об ученике. Вот. Во всяком случае, количество Entonces la cantidad de mediadores количество empieza a crecer посредников, да, начинает y расти. cuando Да, aparecen и las когда tecnologías появляются informáticas, компьютерные технологии, vemos то que tenemos мы otro видим, что у mediador нас interesante. появляется еще один интересный посредник. Uno más, а, el texto Еще está дальше todavía текст más lejos del выносится, cuerpo. текст Es el культуры, texto в de la данном случае, да, cultura, по поводу que которого, es el tema собственно, principal идет de la общение между comunicación entre el учителем и maestro y el учеником. Да. alumno. И этот текст уже как бы El понятно, gadget что mismo se сам añade гаджет, también, да, добавляется. Но pero el gadget при этом es una cosa como, гаджет, по сути дела, como это el libro. такая же вещь, как и книга. En cambio, hay otro aspecto. Но Cuando здесь se añade есть еще la один red, момент. Да, el когда Internet, добавляется сеть, да, ya когда no se sabe добавляется muy bien интернет, dónde está el то уже не texto совсем понятно, precisamente. где именно находится вот этот текст. Да? Что, собственно, является, ¿Qué es el что в portador del texto? вещественном Desde el смысле punto de vista является material, носителем этого текста. resulta Да? que Получается, el что текст texto в каком-то existe en la смысле realidad virtual, de alguna manera, существует в виртуальной existe реальности, solo. существует сам по Y aquí себе. tenemos que hablar И вот de здесь que надо, наверное, говорить о том, cuanto más что чем mediadores, больше посредников, тем, parecería ну, más казалось бы, тем, lejos так сказать, está el дальше maestro становится вот de человек-учитель su alumno. и Se vuelven cada vez человек-ученик, да, más меньше lejanos entre становятся sí. друг от друга. Hay То más y есть они más вклиниваются все новые mediadores, и новые какие-то participantes entre ellos. Ahora, por участники, ejemplo, да, ну вот сейчас, например, hay grandes polémicas идут большие дискуссии по sobre поводу tales возникновения perfeccionamientos усовершенствованных como вариантов el intelecto искусственного интеллекта, artificial, los bots, los да, всякие chats, todo чат-боты, esto. бот-чаты там и так далее. Y es Вот, и это un problema, проблема, a lo которая mejor, para el пока, может cual быть, человека la никому не humanidad no решать. está lista. Да, El вот, problema de la проблема independencia del texto de самостоятельности la cultura, текста культуры, его каких-то вот de самостоятельных, sus помимо acciones independientes de nosotros, помимо нас действий, puede да, она asustar a veces. может иногда даже и пугать немножко. Вот, но Pero при aunque этом, даже olvidemos если мы забудем, что de que estamos en вот мы vísperas de как бы esta находим вот revolución этой educacional que tiene que ver революции con el intelecto образовательной, связанной с artificial, искусственным de todas интеллектом, maneras es otro это mediador все nada равно más. один из посредников в Lo этом podemos ver смысле. como la Его можно palabra, рассматривать como как la слово, palabra так и impresa, como la palabra печатное virtual, слово, digital. так и Todo esto компьютерное es el слово, да, texto de просто la как некий cultura. текст культуры, Pero cada vez tenemos más но y каждый más раз mediadores. Pues возникает vamos просто a большее количество intentar посредников. Ну, ir попробуем avanzando. двигаться дальше. Вот En на esta этой, imagen que me parece graciosa, ну, на мой вкус, забавной картинке отображено вот está reflejado el несколько concepto un poco obsoleto de устаревших las представлений о relaciones en el соотношении proceso de в образовательном enseñanza del процессе maestro y el учителя и alumno. ученика. Я не знаю, как No sé cómo у están las вас, cosas en España, допустим, в pero Испании, en Rusia но в России вот это вот esta ощущение, sensación frecuente en las зачастую, conversaciones de los кстати, в maestros разговорах muchas учителей, veces зачастую está presente en las присутствует conversaciones de los maestros скрыто как бы в формулировках, la да, actitud присутствует hacia el alumno отношение como к hacia un ученику как objeto. к объекту, El maestro se да, siente то есть sujeto, учитель чувствует pero себя ve a su субъектом, alumno como un а к ученику objeto. все-таки относится Yo как к voy объекту, a да, то есть я вот formarlo, собираюсь ему educarlo, сформировать, darle я algo, собираюсь ему y no что-то дать. При siempre этом не pensamos всегда мы en qué va задумываемся a над estar тем, haciendo el что alumno, будет si va a делать tomar lo que le estamos ученик, будет ли ofreciendo, он si va a брать то, что мы aceptarlo, собираемся давать. Да? en В qué какой medida степени no он es nada más que una просто herramienta послушное орудие в en руках las ученика. manos del Да? maestro. В общем, Entonces, если si no говорить hablamos не о таких de estos оговорках, да, momentos которыми сплошна extremos учительская que речь, están если мы presentes en el будем говорить discurso о de los maestros, sino даже que vamos a hablar de государственных los documentos документах, del ну, Estado, допустим,
algún estándar, por какого-либо федерального ejemplo, del государственного Estado que tiene que ver con la государства, enseñanza, да, ahí el вот rol эта del субъектная alumno роль ученика, como sujeto она está сейчас reflejado a nivel de закреплена, los да, то есть programas, de на los уровне программ, estándares. на El уровне alumno es стандартов, un да, sujeto, está ученик reconocido признан como субъектом. sujeto. Э, Eso es comprensible, И как бы с pero этим все surge понятно. otro Но возникает personaje еще один персонаж, del que ya he о hablado, котором я, собственно, говорил. la palabra o И до этого el texto de la слова, cultura, да, или текст культуры, по поводу alrededor него, del cual es собственно, и que se совершается desarrolla el proceso образовательный de la процесс. enseñanza. И вот я думаю, Creo что que ya es la hora de в этом reconocer и el текст texto como тоже sujeto субъект. también. Сейчас Voy a попробую объяснить, explicarme. почему El я так texto думаю. también es Так что sujeto de текст alguna тоже manera. имеет Aquí a субъектную la природу. derecha ven Вот un справа вы esquema видите довольно bastante convencional условную de схему. tres sujetos Вот de la трех enseñanza. субъектов En образования, realidad todo которые es на más самом деле complejo, en realidad все no son сложнее. tres. И, конечно, их не три, да, Pero dentro de esta внутри trinidad этой тройки, surge да, alguna возникает какое-то diversidad. разнообразие. Вот просто Ahora, если бы si мы с вами tenemos en сейчас cuenta absolutamente учитывали, todo, попытались бы учесть el абсолютно esquema все, sería mucho más complejo. схема Bueno, бы vean, сильно усложнилась. aquí tenemos al maestro como Значит, sujeto. посмотрите, здесь есть учитель в Sin duda качестве es un субъекта, sujeto. Tenemos un несомненный alumno субъект. y Здесь есть también, ученик в indudablemente, es качестве un sujeto, субъекта, и он тоже несомненен для нас, да? Несмотря даже на, a pesar de значит, esta кстати, manera de некий pensar arcaica que a элементарно-лаический veces образ tenemos. мышления. Y también está el Здесь, texto como собственно, tal, el текст, texto de la cultura, que de который alguna manera текст культуры, который tiene так que или ser иначе должен consumido por el учитель alumno. Es lo que se le освоить. ofrece, Да? es lo Это que то, el что ему maestro le предлагается с ofrece помощью учителя. Да? То, что ему por parte de предлагается toda как la бы прежде humanidad. всего De hecho, por eso es que lo человеческому llamo el texto de образованию. la Поэтому я cultura. и называю это текстом Y культуры. el texto puede ser oral o escrito. И этот текст может быть как устным, так и письменным. Это Es одна una de вещь, las cosas которая que немножко осложняет hace el esquema más дифференцирование. complejo, И porque потому что здесь, aquí he вот decidido я unir el предлагаю их texto. объединить просто No es muy здесь, correcto, да, es это nada не más para совсем simplificar корректно, el это esquema. для упрощения сделано. Y А también также podemos ver como sujeto в качестве no un субъекта мы можем alumno, sino воспринимать un не только grupo одного de конкретного alumnos ученика, ну, например, o группу una учеников clase, un или grupo целый entero, класс porque учеников, un да, colectivo потому de что gente коллектив siempre всегда posee las обладает cualidades, какими-то cualquier grupo качествами, posee да, вообще cualidades любая группа, да, обладает какими-то diferentes качествами, en это единицы comparación другого порядка, con un alumno нежели, como допустим, unidad. ученик как единица. Pero Но вот aquí lo he здесь я simplificado con нарочно intención a буду все propósito para упрощать, чтобы que нам no nos совсем не confundamos запутаться. en Вот esa вы bacanal de los предполагали sujetos de la субъектов enseñanza. Entonces, образования. ¿qué pasa? Так вот, Cuando что же cada uno de происходит, estos sujetos когда empieza a каждый из этих interactuar con субъектов otro, con начинает cada uno de взаимодействовать с los нами? restantes? A la izquierda, Вот el здесь texto que ustedes светлый ven y que текст, voy a который вы comentar, видите и который я сейчас este texto прокомментирую, es el этот текст intento как раз de и caracterizar есть попытка охарактеризовать вот las эти relaciones самые entre sujetos, de todos субъект-субъектные con отношения todos. всех со всеми. Vean, Ну, el maestro, por посмотрите, supuesto, tiene учитель, que dominar разумеется, el должен texto con владеть el que тем самым llega hacia текстом, el alumno. с которым он Es пришел к natural, ученику. si Да? no, no es un maestro. Естественно. Иначе Al какой он mismo учитель? tiempo, Но при этом учитель el рискуя, maestro, несомненно, por да, supuesto, ha начнет с sido того, что он, несомненно, impactado, испытал indudablemente ha sido воздействие impactado на por el себе texto. вот этого Por текста. eso es Вот que hablo de почему la я говорю subjetividad о del субъектности texto, текста, porque потому el texto de la что cultura o cualquier текст, otro texto текст культуры nos там, и любой impacta текст, да, no на en нас menor medida воздействует ничуть не que менее lo сильно, impactamos чем nosotros мы на al него. texto. Y esta Да, interacción значит, вот это воздействие, оно происходит se desarrolla, в каком-то смысле queramos o совершенно no. помимо нашей воли. Да? Lo que То, что мы oímos, lo que слышим, leemos, то, что мы somos nosotros, читаем, это, собственно, и есть мы. pero al mismo Да? tiempo es Вот el то, texto что de la мы слышим cultura. и читаем, это и есть тот самый текст культуры, Entonces, о котором я el говорю. maestro es impactado por el Учитель texto испытывает воздействие y al mismo текста, tiempo él но и он impacta el texto воздействует porque на él lo текст, потому interpreta, что учитель представляет ofrece su свою interpretación, интерпретацию этого текста, viene con свое su толкование. comprensión Он приходит de со dicho своим texto. пониманием. Sobre И todo en los casos особенно в cuando тех случаях, когда todo no es tan все не sencillo, так просто, y да, en casi todos los casos почти во всех случаях, на мой que взгляд, tienen все que не ver так con el texto просто de la cultura, с nada es текстом культуры, sencillo.
И текст культуры всегда Ese texto обладает siempre неким tiene потенциалом для material множественных para толкований, да. múltiples interpretaciones. Voy a poner Я, un пожалуй, ejemplo знаете, пожалуй, даже para приведу пример, чтобы explicarme. было понятно, да. Cuando decimos que uno más uno Когда мы son говорим, 2, что 1 плюс 1 это 2, eso es это, в también общем, el тоже texto de la какой-то cultura. определенный текст культуры. Y eso Но parece когда una мы... verdad И indiscutible. это La verdad кажется, es que es una безусловно, verdad истиной. На самом incondicional деле это porque uno условная más истина, uno потому son что 2 это es 1 correcto плюс 1 равно solamente 2 en el верно caso только в том de que случае, tenemos un если contexto перед нами conveniente. соответствующий Pero контекст. si vemos, por Если мы ejemplo, смотрим на, el escaparate de una на tienda витрину магазина, на y ahí hay котором el texto que dice выставлен uno más текст uno son 1 плюс 3, 1 равно 3, entendemos que esto también es да, correcto, мы понимаем, что и porque это правильно. Да, en un потому что в contexto определенном definido, контексте, когда мы cuando берем два товара, нам compramos дают dos mercancías, как бы tenemos бесплатно, да, el то есть в bono, качестве такого, la такого tercera бонуса, в качестве mercancía. такой Entonces акции, sí, да, нам дают uno más 3. uno И son тогда 1 3, плюс 1 es равно 3 también оказывается es вполне una себе verdad. истинным выражением. Да? Por Вот, eso la interpretación поэтому siempre depende интерпретация, конечно, de зависит cómo el от maestro понимания comprende el texto de la cultura. El texto учителем puede ser этого muy complejo. текста культуры, а он El может быть maestro no сложным. es una deidad, Да? es Учитель humano. все-таки это не божество, да? Учитель человек. Segundo, Дальше. Второй момент. Учитель el и, maestro crea un собственно, texto oral. устный текст. Да? Вот El до сих primer пор, вот punto в estaba в первом hablando пункте я del texto говорил escrito. об учителе и Aquí, письменном тексте. con el А texto вот oral с устным también текстом tenemos там sus тоже определенная complicaciones. сложность. Да? El Учитель maestro habla y создает устный crea un текст, то texto есть он oral, como говорит, вот yo так, en как, este mismo например, сейчас momento. говорю я. Да? И при Y этом entendemos que, понятно, что он как бы que хозяин, él знаете, es есть el такое, dueño de su когда palabra. человек хозяин своего слова. Dice lo que Да? quiere То есть decir. вроде бы он говорит то, что хочет сказать. Pero Но en alguna дело в том, medida, что в какой-то степени то, что como el уже maestro no es una máquina, las природа máquinas se машины, но и equivocan, el машины maestro también ошибаются, puede да, equivocarse. учитель тем Lo более. que ha dicho И то, también что он сказал, empieza a это тоже impactarlo de начинает на alguna него manera. воздействовать El определенным pedagogo образом. Да? То есть se convierte en педагог, el как в rehén de другом su месте здесь propia написано, palabra. да, становится заложником собственного слова. И Otra vez, опять-таки, конечно, тут se trata речь de идет la об medida de libertad определенной psicológica del maestro. свободе, Si no психологической tiene свободе miedo de учителя. Да? cometer Если он не errores, боится ошибаться, sino если он intenta не mostrarse пытается, так ante los сказать, alumnos como показать себя superhombre, перед учениками el сверхчеловеком, error para él no es una то tragedia. для него, ну, ошибся и ошибся, это не Pero становится трагедией. si en la Но если, sociedad например, в predomina обществе el mito sobre преобладает el maestro такой миф об учителе, как como una persona que lo sabe значит, todo, que no tiene человек, derecho который a знает все, equivocarse, который не al имеет que se права на puede ошибку, recurrir, да, к hacerle которому можно cualquier pregunta y обратиться, va a там, responder задать ему любой inmediatamente вопрос, и он porque тут же ответит, потому что он es учитель, educador, es да, у него docente, tiene esta миссия misión. просветительская. Вот, то в таком случае Entonces, какое-то una palabra неправильно, mal допустим, pronunciada, un произнесенное acento слово, mal неверно puesto, сделанное ударение, una какая-нибудь даже frase mal неудачно construida, выстроенная конструкция устная, да, она может puede ser un стать temor для... para el То есть maestro. El учитель maestro puede боится tener miedo de сказать decir ошибку. alguna tontería. El alumno es Да, como как бы si tuviera ученик derecho a вроде decir имеет tonterías, el право maestro no. сказать глупость, да, а вот учитель вроде бы не имеет. И Y por eso digo возникает, que es el учитель rehén становится de su texto заложником, собственно pronunciado. сказать, произносимого им Es текста. solamente Но это uno de всего los лишь, vínculos опять-таки, это одна из entre los связей, да, потому sujetos что таких de связей la вот с enseñanza. этими En realidad, estos vínculos субъектами son mucho образования más, довольно много. muchos А, más. э, Por ejemplo, el Ну, vínculo например, entre texto oral связь y между escrito. Por письменным и устным supuesto, текстом. el oral Ну, разумеется, surge a устный текст base del возникает как бы escrito. на основе письменного. Cuando Да, когда estamos мы enseñando un idioma ну, когда мы o преподаем, literatura допустим, o если matemáticas, какой-нибудь, да, cualquier cosa, литературу или математику, там, existen что угодно, да, manuales, libros del существуют некие texto, учебники, существуют descubrimientos, некие leyes que ya открытия, так сказать, están правил, fijos en el закономерности и так texto далее, escrito. которые уже зафиксированы. Вот. И Por eso, поэтому el maestro empieza a учитель relatar o начинает interpretar так или иначе пересказывать или y истолковывать crea el texto того, oral a base что del устный текст escrito. создает по поводу письменного. El Но texto escrito mismo, и сам письменный текст, que también который crea порождает как бы el texto текст oral, устный el proceso de la в образовательном enseñanza, процессе, он опять-таки nunca puede может зависеть definir что-то cómo с va a ser двух el сторон. texto oral. И сам Puede письменный ser текст тоже искажается distorsionado, и деформируется.
Y al revés, под влиянием el устного escrito текста. puede ser Допустим, очень distorsionado часто por el oral. бывает это такой, мне кажется, распространенный, Muchas очень veces распространенная такая enfrentamos un fenómeno психологическая ошибка, не psicológico ошибка, ну, в общем, cuando момент, да, alguien nos ha dicho когда нам algo что-то сказали en в nuestra тексте, infancia, причем una сказал persona человек, a la que le tenemos mucha которому confianza, мы una абсолютно autoridad para доверяем, да, nosotros, nos dijo algo авторитетный для нас человек. Вот он что-то сказал, y nosotros и nos мы acordamos no las cosas que запоминаем están не то, что escritas en algún написано в manual, учебнике, да, sino que nos или acordamos где-то de еще, esta мы запомнили frase и это y para существует nosotros для es нас una как verdad para некая siempre. истина, да. De la misma И manera, таким el образом texto и que текст, vemos después, un texto с которым escrito, мы потом сталкиваемся, там текст se письменный, да, distorsiona. он при этом, конечно, искажается. Но мы Entendimos почерк algo поняли de una manera иначе, diferente чем a la que estaba то, presentado что было en el написано. texto. Значит, La palabra дальше. oral del Устное слово maestro ученика и, извините, устное слово учителя, y el alumno. значит, ученик. Casi Да? estamos en el Ну, мы cuarto почти уже punto, залезли в этот пункт, porque el alumno no потому solamente что escucha, ученик ведь не просто también слушает, interpreta. да, он интерпретирует. То есть он No еще, tiene ninguna он obligación de совершенно comprender не lo que ha обязан dicho el maestro, абсолютно понять, что сказал учитель, да, si по estamos hablando del поводу texto escrito. письменного текста, да. Он Lo comprende de su значит, manera, le понимает faltó по-своему, algo, что-то no недослышал, escuchó alguna cosa что-то, o значит, как-то manifestó запустился creatividad творчески, допустим, да, к этому тексту. И y таким образом entonces hay возникает, unos fallos возникают comunicativos, коммуникативные aunque неудачи. Или, no podemos кстати, llamarlos ну почему fallos неудачи? propiamente. Это Es хорошо ведь, bueno когда cuando у un ученика alumno tiene возникает una necesidad потребность de творческой переработки procesar текста, да, creativamente el texto del учительского alumno. Yo текста. no lo llamaría То fallo, есть я бы yo не lo назвал llamaría un даже это proceso normal. неудачей, я бы назвал это нормальным No процессом, se да, без puede этого vivir sin esto. невозможно. De esta manera, И la palabra del таким alumno, образом del maestro слово y el учителя alumno и se ученик, да, тоже, influyen так сказать, как-то влияют mutuamente, друг на друга и, lo cual a в общем, veces lleva a la порождает deformación de la необходимость palabra del деформации alumno en la психического conciencia слова в del сознании alumno. ученика. Más bien, То есть к siempre машинам lleva это esta неизбежно deformación. приводит, конечно. El texto Дальше. escrito Ну и y el письменный alumno. текст и Por un ученик. lado, el alumno Да, puede recurrir ну, al с texto одной стороны, escrito ученик может обратиться к sin la письменному ayuda del тексту помимо maestro. учителя, то есть Puede вполне, так сказать, в состоянии включить con mucho ноутбук или éxito открыть книгу abrir un и laptop o увидеть un какой-то libro y текст, ver este не texto пропущенный sin las через interpretaciones устную orales del интерпретацию maestro. учителя. Вот. Но при этом Pero también este texto и se deforma en письменный su текст тоже conciencia. деформируется в сознании ученика. Тут можно даже, собственно, Es fácil comprobarlo, fácil легко comprobar la проверить, вообще, medida. в какой степени он деформируется. Это проверяется, Por например, на ejemplo, таком la tarea de незамысловатом занятии, redacción, как cuando tienes изложение. que leer un Да, texto y когда мы después читаем некоторый текст, а relatarlo, затем должны, ученики должны exponerlo его изложить. en papel Да, и понятно, что o каждый из них излагает по-своему. en la И понятно, computadora что y ya vemos здесь siempre, искажения hay неизбежны. deformaciones. Но мы можем посмотреть, Cuando насколько tenemos un происходит texto это искажение, original когда перед нами вот текст y изначальный, un и вот texto текст, relatado o предположим, expuesto por пересказанный un alumno. или написанный учеником. Да? Dentro То есть таким de образом tres o внутри этих cuatro o cinco, bueno, vamos a parar я не en знаю, так tres сказать, вот sujetos de давайте la коктейль, да, enseñanza, субъектов entre estas образования, то есть внутри interacciones, вот el этой, alumno, el этих maestro, взаимоотношений el учителя, texto, текста и ученика, да, существует existe una diversidad много de relaciones. ¿Eso многообразных está bien связей. o eso está mal? И вот хорошо это или плохо, ну мы к этому Esto lo vamos a ver обсуждению un вот poco этого después, подойдем un poco más tarde. позже. De momento tenemos А este сейчас esquema. пока, так сказать, Luego, вот как есть, да. Дальше. Значит, ну если otra я vez пошел с tenemos вами una Trinidad. по троицам таким, да, Yo то voy a я бы, introducir otra значит, Trinidad привел de и objetos. еще одну троицу, то есть предметную такую троицу, да. Es Может быть, tradicional что desde так la сложилось, antigüedad сложилось еще с que древности, los objetos eran что múltiples. предметов было достаточно много. Ну, вспомните, Por ejemplo, la скажем, enciclopedia, o sea, el так círculo называемую del conocimiento энциклопедию, то que есть круг surgió знаний, todavía en la antigüedad. который возник еще в Trivium, древности. Да, quadrivium, это тривиум и tres квадривиум. Да, в asignaturas, тривиум cuatro входят три asignaturas, предмета. Грамматика, диалектика, риторика. Да, в квадривиум входят четыре aritmética, предмета. música, música teórica, Арифметика, музыка, astronomía,
теоретическая музыка, да, geometría. астрономия, там еще что-то там, геометрия, да. Вот, значит, так вот, O sea, son muchas понятно, что это уже как asignaturas бы ya. много предметов. То есть мы получаем, Entonces tenemos varios значит, canales de несколько información sobre el mundo информационных exterior. каналов Son о canales внешнем мире, да, objetivos. они как бы предметные каналы. Luego, Но, значит, дальше, когда cuando empezó a surgir el когда начала sistema возникать вот эта de классно-урочная lecciones система, y она тоже clases, очень сложно que era un возникала от того, что proceso también рождалась complicado, как бы en, отчасти de alguna manera спонтанно. espontánea, en Значит, бывали diferentes случаи, puntos когда, с одной se стороны, desarrollaba de maneras как, diferentes. En вот этой algunos lugares классно-урочной ya en el системе siglo в XVI XVI los века jesuitas прорывались empezaban a utilizar отцы aquel иезуиты, sistema. Por да, с otro другой lado, en el стороны, siglo XVII, в XVII веке теоретическое обоснование такой Juan мощной классно-урочной Comenio системе le дал dio una Ян base Брус teórica Робинсон. a aquel Да, и sistema в конце de концов, так clases, сказать, вот эта selecciones y жизнь, она не просто asignaturas. классно-урочная, она классно-урочно-предметная. Y diferentes И asignaturas son enseñados por предметы, diferentes разные personas. предметы преподают разные люди. Да, у нас возникла такая La история, suma что вот, de los objetos, вот эта сумма предметов, según которая Comenio, должна была обеспечить que по tenía que Каменскому garantizar la imagen целостное completa del восприятие mundo мира, a un alumno, она в se конечном convirtió итоге al final en algo превратилась opuesto, в нечто противоположное. porque el Да, conocimiento потому sobre что el mundo знание о se мире, оно distorsionó, как-то el распалось на, espejo se то есть, rompió, короче говоря, то зеркало, el espejo que nos reflejaba el значит, mundo которым мы se мир rompió. отражали, оно разбилось. Y estamos И obligados мы en los colegios, вынуждены, donde tenemos varias что у нас есть asignaturas, множество разных предметов, да, мы a вынуждены verlo это como en воспринимать pedacitos. по кусочкам. Toda Да, esta всю imagen эту la vemos en картину, да, pedacitos не большие y no кусочки podemos адекватные, да. decir con toda la exactitud que sea algo Но correcto мне en кажется, su что здесь totalidad. неадекватно прежде всего вот это предметное сознание. А, То есть, ¿Cómo вот как se procede делается обычно, normalmente, por lo menos en la у нас, enseñanza en ну, по крайней Rusia? мере, в российском образовании, Cuando aparece когда algún возникает problema, еще какая-то проблема, a los да, niños то les есть falta понятно, что дети algo, не знают tienen еще чего-то, вот это una совпадает, lacuna да, ahí, introducen de значит, inmediato una сразу вводят asignatura новый nueva. предмет. A mí me parece una Это, мне кажется, как раз вот consecuencia следствие этого de esta предметного manera de мышления. pensar Да? de objetos. Человек, который преподает El историю, que enseña la не historia понимает, какое отношение она имеет no к sabe qué литературе. Да? relación tiene que Человек, ver la который historia преподает con la алгебру, literatura. не видит El que enseña la ничего literatura o общего, álgebra no sabe qué допустим, там, tiene que ver con с la астрономией, astronomía в том, что он y no делает. Да? necesitan Ему esta совершенно не unidad. нужно никакое объединение. Y Ну, se entiende понятно, что que все вот las эти вещи, diferencias да, son они специальны. condicionales, están inventadas para Они los придуманы для colegios, школы. Да? Вот que en это general no разделение, existe, но оно, по сути existe el дела, planeta. существует. Да? Ну, существует Podemos планета. hacer Да? con él Мы можем с ней cualquier делать cosa, что pero no va a угодно. dejar Но от de этого ser она un не перестает planeta быть целостной complejo y планетой. unido. Если мы Pero хотим si de verdad действительно queremos estudiar el mundo, изучать мир, да, не бог a lo весть mejor что, deberíamos то, наверное, мы reconocer должны признать, что предметов que las как таковых, asignaturas son nada más que да, tres: el существует, mundo, собственно, три. un То humano есть y el texto. это человек и это текст. Y cada И uno de estos objetos при этом каждый из этих предметов, по сути дела, es a la vez являет los dos собой и все restantes, остальные. Да? Потому porque что el мир, mundo se вы refleja видите en la здесь в psique первой тезе, humana, да, он отражается в pero no человеческом simplemente se языке, refleja, но он не se просто refleja отражается в como человеческом языке, texto, да, он отражается в виде текста, porque no vemos потому что todo мы не обозреваем el весь mundo мир entero каждую durante минуту, cada да, minuto. мы воспринимаем его Lo estudiamos a través de через un текст, texto мы обучаемся y через no текст, a través de un да, а не contacto через inmediato непосредственный con el контакт, mundo. но об этом мы тоже еще немножко Luego, si поговорим. hablamos del Дальше, hombre, если мы будем говорить о человеке, то él, reflejando el mundo, crea el texto de la отражая мир, cultura, да, он создает, собственно, этот текст культуры, да, который и есть то a que el самое, mediador, el texto de la тот cultura, el самый mediador посредник, entre nosotros y el посредник между mundo. нами и миром, да, и в то же время, Y el mundo se значит, personifica мир в этом en ese тексте, texto. конечно, он очеловечен, и Por tanto, поэтому возникают surgen тоже такие cosas вот, знаете, graciosas. забавные вещи, да, когда, значит, Un niño, por ejemplo, que se ha dado un ребенок, golpe contra допустим, la puerta, который le ударился о da дверь,
un вот golpe a la когда puerta de vuelta, бьет эту дверь, да, porque потому что она его fue обидела, una да, agresión por parte de вот la примерно в puerta. той же Y fue логике así también como creyó la возникает fe en los вера в espíritus, el духов, animismo, todo aquello анимизм там en и la так далее, antigüedad. да, когда-то Pero ahora в también историческом прошлом. Но no nos просто hemos люди alejado por сейчас completo de не aquellas ушли от этого, да, creencias, они ушли в том en смысле, el что все sentido de равно que percibimos el mundo como la воспринимаем esfera de мир las как некую acciones сферу de un действия humano, человека, sobre прежде todo. всего, да, и поэтому Por нас tanto, nos interesa el mundo интересует он, en su этот мир actitud по hacia nosotros, отношению к sino нам, como tal. а не сам по себе, да. А, El texto de la cultura, Дальше. Текст культуры, да, то есть todo текст lo que это fue creado por el это hombre, все, todo el что создано conocimiento creado человеком, por el все hombre, знания, которые pero no созданы solamente человеком, la это ciencia, знания не обязательно también речь не estamos только о hablando науке, речь в той же степени идет de la и ficción, о художественном отображении del modelo мира, artístico, del modelo и о художественной religioso del модели mundo мира, да, también. и о религиозной модели мира. El texto de la cultura organiza Но la текст культуры imagen организует именно de la представление, persona он этим, собственно, и sobre el mundo y занимается sobre sí текст mismo. культуры. Он Para eso организует existe, представление para человека о organizar мире и о la себе. imagen. Да, то Sin есть el texto no без текста podríamos haber вы conocido так ничего nada. и не познали. Да? Es lo que nos Значит, permite это, собственно, estudiar то, algo. что позволяет нам что-то узнавать. Entonces, los Ну tres и все objetos вот эти вот три предмета, которые все-таки каждый interactuados связист en su с suma остальными двумя, son да, el в contenido сумме de la они являются, educación, собственно, de la содержание formación. образования. A mí me Ну, я бы gustaría, хотел, конечно, чтобы мы por lo договорились, menos по крайней antes мере, del final de esta до charla, конца, значит, que, лекции, да, считать, что содержание que образования это definiéramos не el программа, contenido de la это educación не no como учебник, un manual, это не sino знание, да, como а alguna realidad образование это psicológica некая dentro de психическая nosotros. реальность Si внутри tenemos нас. este Вот если она contenido там есть, то вот это и psicológico, есть este содержание es нашего precisamente el образования. Да, contenido оно не de la может, оно всегда educación. внутри. Está А, dentro de Дальше. nosotros. Значит, Bueno, ну, еще один otro совсем enfoque un такой, poco так сказать, gracioso, un poco ход paródico, la забавный, может historia de быть, даже los tres отчасти osos. пародийный. Это вот история про трех медведей. Creo que ustedes conocen este Я cuento sobre думаю, вы los tres знаете, так osos. сказать, Cuando la niña сказку о Masha трех entra del медведях, bosque, entra en которая una пошла в casita лес, так сказать, en el зашла medio del в bosque избушку y и, descubre значит, ahí las cosas обнаружила там pertenecientes a los tres osos. Los некие osos вещи, vuelven a принадлежащие casa трем медведям, они вернулись, y luego le и hacen algo más que no me чувствуется, acuerdo как-то muy с bien ней qué le hicieron. поступили, не помню как, честно Entonces, говоря. usando este Вот. esquema, Но используя vamos вот эту схему, a да, ver попробуем понять, qué как бы, osos что же это за están en el медведи из cuento сказки de la про динозавров. educación, sobre la Ну, educación. во-первых, значит, Si se trata если de un речь идет ser о real реальном que существе, которое мы условно condicionalmente называем llamamos медведь, el oso, то bueno, es un animal это bastante такая bravo y серьезная serio забота, que да, и вот existe она существует sin помимо depender de нашего nuestra существования, да, existencia. и так же, как и все Y остальное, nosotros да, solo мы podemos пытаемся intentar эту conocer este вещь objeto. познать. El То есть cazador para matarlo, охотник для el того, чтобы его científico убить, para estudiar el ученый для organismo того, del чтобы oso, изучить этот el организм, domador да, para sus и objetivos, так далее, дрессировщик там еще cualesquiera для que каких-то sean, целей. Вот. de alguna И manera u otra, они так или иначе enfrentan al oso como сталкиваются с animal, bestia, медведем fenómeno, как зверем, как pero existe хищножеством, otro да. nivel del oso. Но есть Lo vamos a еще llamar другой oso número медведь. 2. Ну, условно назовем Este его oso es la медведем номер palabra. 2. Это слово. Podríamos И понятно, что мы могли бы en и в разных языках это diferentes idiomas по-разному, да, могли llamarlo de бы maneras diferentes, por назвать supuesto. его как угодно. Pero llamemos como lo Как бы llamemos, мы его es ни una назвали, designación это del условное animal. обозначение зверя. Естественно, Esa он designación, esa palabra, вот это условное consiste de обозначение otro языка, material. да, оно состоит из Es un другого sonido. материала. Оно O si está это звук, escrito, да, es un símbolo или gráfico. если написано, то это графика, да, то есть это Puede ser либо tinta, puede ser pintura, чернила, algo así. печатная краска, да, O ну, un что-то fonema, un такое, sonido. либо фонетика, да, то есть De звук, eso consiste la из carne чего del состоит oso вот como слово palabra, медведь, mientras да, oso, в que то el oso время como как animal, зверь, consiste de медведь carne состоит y все-таки hueso. из плоти и Y крови tenemos al и так tercer далее. oso, И número есть медведь 3. номер 3, Y este значит, tercer oso который опять-таки состоит consiste de совершенно из otro другого material, es материала. la imagen Это del oso образ en медведя в nuestro нашем cerebro. мозгу. Usamos Мы el используем oso número медведя 2 номер para 2 для того, provocar чтобы la вызвать imagen. этот образ. Вот в свое Lacan, en время su época, ofreció un Лакан experimento. предлагал такой опыт, да, En
en un aula когда con вот los alumnos decía la palabra устами, elefante говорил слово y los слон, alumnos se и они imaginaban al elefante представляли, entrar как en этот el слон aula. входит. Да, по сути Y дела, eso этого bastaba достаточно, чтобы считать, para что слон уже вошел в considerar аудиторию. el Ну, elefante Лакан entrando en el опытный aula. человек, Bueno, поэтому Lacan, для que него es una слон figura mayor, utilizó el недостаточно elefante. медведя. Para mí, un Вот, oso basta para главное, что, comprender que главное estos понять, что tres, вот a эти lo mejor три, son а может más, быть их и estos больше, да, personajes вот эти три персонажа, да, они, nos ayudan, значит, помогают, empiezan они el proceso запускают de la этот educación, del образовательный процесс, conocimiento, запускают процессы познания porque заодно, sin el да, oso número 3 y потому sin что el oso без número 2, медведя el номер oso 3, медведя número номер 1, 2, медведь номер один, он solamente para nosotros el comestible, o будет nosotros только somos съесть, или comestibles, мы ему para él no можем дать sirve para съесть nada себя, más. да. И главное, что у нас Y no нет tenemos никакой, ninguna necesidad de никакой conocer en мотивации persona al знакомиться с oso медведем número 1. номер один. Ведь Para нам nosotros достаточно es просто bastante crear la imagen создать en la cabeza в своей del голове oso образ этого percibido a медведя través del через texto de la воспринятый cultura, через a текст, través de las через imágenes o las изображение или palabras. через Luego, слово. Дальше. Э, Ну, вот сейчас мы ahora nos подходим estamos к acercando a такому un моменту, aspecto cuando tenemos да, que hablar когда de que надо si поговорить, no не, es не demasiado слишком ли larga esa cadena длинна вот entre эта el alumno цепочка y el maestro, между учителем и si es tan учеником, grande да, el если texto так de la много текста cultura культуры, да, а сейчас, y ahora el значит, conocimiento se vuelve cada знание día más нарастает rápido. с такой скоростью, я уже не говорю про Ya no estoy hablando de los textos que про те no тексты, nos которые llevan не ningún несут никакого conocimiento нового nuevo, знания, sino просто cada vez все-таки son más y нарастают, más да. como una bola Э, de nieve. То есть идет Tenemos una главный рост, avalancha de textos. все Los время textos se тексты multiplican y multiplican размножаются в геометрической прогрессии, да. geométricamente. И Por supuesto, si hay tantos textos, понятное дело, если si так ellos много también son текстов, да, sujetos, если они si el alumno puede comunicarse профсубъектности, con los с textos, ними ¿para qué может общаться necesitamos al ученик, maestro? то зачем тогда учитель? Да, Ahora понимаете, voy a я volver вот un тоже, я poco сейчас sobre la вернулся conversación отчасти к del разговору intelecto об artificial. искусственном интеллекте. Да, вот, Ahora se допустим, empieza a hablar сейчас начинаются de para qué разговоры о том, а зачем necesitamos a artistas, a художники, да, escritores. а La зачем conciencia писатели. artificial va a Искусственный resolver todos интеллект los problemas, va a решит escribir все novelas проблемы, en un да, segundo, напишет миллион романов va в a одну pintar секунду, cualquier cosa. вот, ¿Qué нарисует все puede что угодно, oponer да, так un сказать, humano что может al человек intelecto противопоставить artificial? этому. Y esa И misma conversación más o menos, примерно ¿para такой же qué разговор, да, то есть, necesitamos un собственно, humano? а зачем тогда человек, да, Si если existe есть algo tan agradable como la такая conciencia приятная artificial. вещь, как искусственный интеллект. То есть мы, Al знаете, как когда-то мы, inventarse la изобретя escritura, письменность, мы вынесли sacamos la память, да, memoria из fuera de nuestro своего тела cuerpo y de куда-то, esta manera да, и cambiamos la изменили в estructura этом de la смысле memoria. структуру памяти, Y то ahora estamos sacando теперь el мы cerebro как fuera бы del cuerpo humano. Es выносим lo que мозг estamos буквально, haciendo hoy да, из día. себя, En да. realidad es nada На más самом que деле una это ilusión. иллюзия, конечно. И из No podemos sacar del proceso de la образовательного вот этого enseñanza, no процесса podemos мы никак не excluir al можем maestro. исключить El maestro, si es учителя, да, то percibido есть учитель, como если он alguna воспринимается как tercera тренер, parte то que он точно не sobra, лишний. en realidad nunca Именно sobra. почему? Потому что, э, ну, скажем En el так, proceso de сказать, в dominar el освоении texto вот de la этого текста cultura, культуры э, una persona debe recibir человек la ayuda должен de un experto. получать какую-то El помощь maestro, en este эксперта. И sentido, вот учитель в этом смысле, даже при cualesquiera que самых sean активных las методах metodologías обучения, de la да, когда enseñanza, ученик делает cuando все, el alumno lo все hace равно todo, de todas по-любому maneras нужен necesita кто-то, кто бы consultas, консультировал, necesita да, a кто-то, alguien кто в con конце quien концов tener вступил с un ним бы contacto в emocional эмоциональный para контакт discutir el по texto, para поводу hablar этого sobre текста. el texto. Да, ну вот Yo я fui maestro durante довольно muchos долго años, bueno, проработал todavía учителем, sigo и, trabajando, в a общем, veces продолжаю unos частично это делать, 35 años довольно долго, llevo en la примерно лет enseñanza 35. y Вот, sé muy и bien que я si вот le doy a точно un знаю, что niño un если poema para дать leer, ребенку прочитать no va a haber стихотворение, то никакого ninguna процесса enseñanza. Lo ha образования не leído произойдет. bien, То есть просто вот прочитает, ну, sabe прочитал, leer. допустим, так сказать, читать ребенок умеет. Lo ha leído, pero no pasó nada. Вот он Para que прочитал, но ничего не pasara произошло. Для algo, того, чтобы что-то произошло, debería haber un нужно maestro como нужно personalidad. наличие вот личности Y en учителя. este sentido, И в этом смысле el, пока что el институт sistema de учительства, да, в maestros этом no смысле es не угрожает amenazado. ничто.
por ninguna parte, ni por la educación online, ni por plataformas digitales, ni por la conciencia artificial. Nada lo puede amenazar porque debe haber un humano vivo y es mucho mejor cuando tiene un contacto inmediato con el alumno. O sea, deben estar en la misma habitación, en la misma aula, más o menos cerca el uno del otro, dentro de un espacio relativamente pequeño, porque el fondo emocional a la hora de educarse, a la hora de estudiar, muchas veces es decisivo, muchísimas veces es decisivo. Una cosa más de la que quería hablar, un pequeño ejemplo de cómo funciona la relación y qué puede hacer el maestro. Voy a empezar leyendo, citando un poema de Fyodor Tyutchev que se llama El día y la noche. Es bastante complicado, no lo voy a interpretar, simplemente pues voy a citarlo más o menos. El mundo misterioso sobre el abismo tiene una cubierta de hilos de oro. Lo pusieron los dioses. El día es esta cubierta. Es la cura para el alma que tiene pena. Pero el día se va, viene la noche y agarra esta cubierta y la tira lejos. Y se nos abre el abismo con sus miedos, sus oscuridades, y no hay ninguna barrera entre ella y nosotros. Por eso le tememos tanto la noche. Bueno, un caso pequeño de la práctica real. Al leer viene la noche y agarra y tira lejos el tejido bendito del velo. Aquí con mis dedos he representado en el aire la entonación. Es una técnica que se llama la transferencia o enjambement en francés. El enjambement, sintácticamente, la frase no entra en una línea del poema y se transfiere a otra línea. En ese momento, yo tratando de darles mi interpretación del poema, de que la noche ocupa el mundo entero, la noche es un abismo y el día solamente es el velo. El mundo de Tyutchev en realidad asusta bastante. El día es nada más que una ilusión. Viene a la noche y tira lejos el velo. El maestro entiende que hay un cubo en su aula y sobre el cubo hay un trapo. Por desgracia no he encontrado una imagen buena, pero algo así como ven a la derecha. Entonces él toma el cubo, lo cubre con el trapo y muestra cómo sale el velo del día del abismo. Y fue algo tan inesperado para los niños que aquel momento fue el momento del contagio emocional, porque son poesías que los niños del siglo XXI pueden no entender en absoluto y ni siquiera intentar. A lo mejor estas poesías no son tan interesantes para ellos, pero no van a entenderlos emocionalmente. En cambio, la reacción emocional fue explosiva porque el procedimiento con los cubos fue inesperado y explicaba el poema. Es lo que van a recordar. Para eso mismo, debe estar presente un maestro improvisador, organizador del fondo emocional alrededor del texto de la cultura. Y bueno, terminando, voy a
repasar un poco, concluir en varias tesis. De una manera u otra están aquí a la izquierda representadas. Los pueden aceptar, las pueden no aceptar, seguir pensando en aquellas tesis, olvidar todo esto, lo que es explicado, un poco caótico. El texto no es un objeto, sino un sujeto del proceso de la enseñanza. Influye en todas las partes del proceso de enseñanza, en otros sujetos, en el maestro, en el alumno, mucho más de lo que ellos son capaces de influir en el texto. Si aquí tenemos estudiantes filólogos dentro del público, recuerden que escribió Roland Barthes sobre el discurso. ¿Qué decía? Cómo nuestra psique se forma por los textos que se nos ofrecen. Y cómo debemos analizarlos para no ser simplemente víctimas del discurso. Luego, el texto es un mediador. Normalmente se dice que el maestro es el mediador entre el texto y el alumno, pero yo propongo otra versión. El texto va a ser el mediador. ¿Por qué? Por la característica misma del proceso. Vamos a volver a nuestro pasado de animales. Los animales no se educan con textos los unos a los otros. Si vemos el proceso de educación desnudo como tal, el texto solamente aparece cuando aparece el hombre, como mediador entre el que enseña y el que es enseñado. Un aspecto más. ¿Recuerdan que estamos intentando entender los sujetos de la enseñanza en las cadenas de los mediadores entre ellos? Y yo afirmo, bueno, yo creo y propongo que ustedes piensen en eso, lo siguiente. Cuantos más sujetos, cuanto más larga es la cadena, a lo mejor no todos los miembros mediadores de la cadena, a lo mejor no cada uno de ellos tiene características subjetivas, pero cuanto más mediadores tenemos, más posibilidades metodológicas tenemos. Si lo reducimos todo solamente a la palabra oral, ¿qué tipo de clases va a ser esto? Si privamos al alumno de su maestro, ¿qué va a ser esto? Simplemente una lectura y nada más. La única metodología va a ser la lectura. En cambio, tenemos oportunidades colosales de la enseñanza. Cuanto más larga es la cadena, más interesante es el proceso mismo, más rico es el proceso mismo. Y bueno, la última tesis, el maestro vivo, no un robot, un maestro humano, es insustituible. Ok, yo creo que hoy he expuesto todo lo que tenía pensado exponer. Si ustedes tienen algunas preguntas, pueden hacerlas y yo voy a intentar responder a aquellas preguntas. Si no tenemos preguntas... Если вопросов нет, если, ну, то есть это может быть в двух случаях. Либо абсолютно все, что я говорил, это совершенно непонятно и чуждо. Вот, либо это все, наоборот, совершенно понятно, и вы абсолютно согласны. Вот, одно из двух. Как видите, даже здесь есть некоторое многообразие. Diversidad. ¿Dónde se pueden leer sus publicaciones? Eso es una pregunta en el chat.
вопрос. Sí, Значит, se pueden encontrar. можно почитать. Yo he publicado Я издал довольно много libros. книжек. Los libros Значит, эти книги можно найти pueden по моему ser имени, да, набрав encontrados просто por в русском mi интернете nombre. мое Yo me имя. llamo Зовут меня Vadim Вадим Pugac. Евгеньевич Пугач. Вот. Si se, Вы si se можете ponen en посмотреть. Там, buscadores en ruso, el ну último вот se последняя llamaba книга, которая Al вышла, она corte del называлась «По texto. срезу текста». Но там Y ahí he опубликованы, vuelto a точнее, publicar заново опубликованы то, lo que había что publicado было ya в en los более libros ранних anteriores, книгах, que eran varios. которых тут тоже было En несколько штук. particular, Ну, в частности, э, ahora a сейчас lo я, mejor может voy быть, воспользуюсь a usar la oportunidad de enseñar propiamente los libros. Aquí está вот. el conjuro de las Книжка «Заговор letras, букв», книжка el aviso de la «Предупреждение взрыва» explosión и el та libro que книжка, lo которая une, el объединяет corte эти del две книжки texto, по срезу que текста. Вот une aquellas последняя. В dos. принципе, их Bueno, можно pueden их consultarse eso, почитать, я pueden ser думаю, comprados en internet. спокойно, можно заказать в интернете.